Всем привет, ребята! Что сегодня у нас первая часть по разборке дефектовки такого вот мотора А18, слова не скажу, а то забанит YouTube. XER я скажу, но я так его не называю, сами понимаете. Вот, прочитайте сами. Так, в общем, вот такой моторчик с двумя фазиками, комплектный. Значит, задача разобрать, продефектовать жалобы на сильный расход масла и посторонний стук в моторе. Ранее на этом моторе уже менялся фазик именно на впускном распредвале один, и клапан управления фазиком тоже менялся. После этого немножечко стало лучше, но все равно стук появляется периодически, то есть, то нету, но в общем есть моменты. Подозрение на то, что все-таки это проблема что-то с фазовращателями, может с давлением масла. Учитывая, что вот масло слили, почти масла нет в моторе. Может, какая-то литрушка сбежала. Вот такая комплектация. Стоят датчики, коллектора. Все как бы на моторе почти стоит. Помпа. Кстати, зацените. Да, стучок. В общем, заваривайте чаек, кофеек, усаживайтесь поудобнее. Начинаем с вами разборку вот такого моторчика. Погнали. Ребят, что, оголил мотор, сейчас снял уже клапанную крышку, немножечко добираюсь до ГРМ. Видно, что здесь стоит новый фазик, кстати говоря, иновский, да? Да, ино. В общем, иновский фазик новый стоит на впуске, и старый фазик, смотрю, стоит на выпуске. И вот сейчас я проверяю люфт распредвала без ГРМ, да? Вот здесь вот сейчас вот видите, на 24 ключом беру, вращаю, и шестерня сразу идет за валом, та что новая. А вот который выпуск, здесь такой вот, смотрите, шестерня стоит на месте, а распредвал, то есть делает немножечко ход. Не знаю, как бы так показать. Давайте я, наверное, покручу. Вы послушайте сами этот звук. Так. Так, крышка откручена уже. Сейчас. О, бац. Видите, клацает. И вот такой вот стук у человека. Противный. Сейчас выставлю еще метки. Установим приспособление, посмотрим синхронизацию. В общем, и, кстати, ругалась у него, но почему-то ругается именно на сторону впуска. Ладно, сейчас еще меточки посмотрим, как установлены. Так, ребят, касательно меток. Установил специальные блокировщики распредвалов, что соответствует меткам. Также проверяю коленвальная здесь прорезь, соответствует этой стрелке. Ну, то есть, вот так. И здесь распредвалы заблокированы приспособой в разрезах в плоскость ГБЦ. В общем, все стало четко. Кулачки находятся одни сюда, другие туда. В общем, вопросов по этому нет. Установка правильная, то есть метки все соответствуют. Ладно, ну, на всякий случай проверил, мало ли. В общем, будем продолжать разборочку дальше. Да, ребят, на блокированных шестернях лучше вам будет видно вот этот стук. Видите? Видите, как клацает. Для сравнения, вот, например, на вот этом валу такого нет. То есть, хотя чуть-чуть, наверное, здесь. А ну. Не. Ну с распредвалом, да, он с распредвалом просто идет. А здесь именно клацает такой механизм. Вот. Думаю, этот стук, который человека беспокоит. Ну, разберем, посмотрим, конечно. Но думаю, это он. Нужно будет менять фазик еще и этот. Несколько слов скажу, ребят, смотрите, через шейку здесь все подается. Через этот, да, первый бугелек. Он спаренный на два распредвала идет.
Здесь вот тоже смотрите, чтобы не было выработки, чтобы не было потерь. В принципе, здесь все в порядке у нас, но проверяйте. Теперь метка бугелей. Этот ряд идет 2, 3, 4, 5. И пошло здесь 6, 7, 8, 9. Точечка, видите, указана здесь внизу. Здесь вот так вот под головкой внизу. А здесь под крючком. Чтобы не путать 6 с 9. В общем, вот такие метки. Все. Сейчас я распредвалы сниму, посмотрю на их состояние полностью по опорным постелям. Ну и кулачки, соответственно, чтобы были нормальные. И продолжаем разборочку. Что, ребят, снята ГБЦ. Хочу вам показать в масле цилиндры мокрые, видите. Думаю, кольца там лежат. Кстати говоря, видите такую каточку? Это применили они технологию для того, чтобы нагар не скапливался вверху над верхним компрессионным кольцом. Ну, работает, наверное, эта тема. В общем, на клапанах вы сами видите, какие здесь сталактиты висят. Часто, кстати, расход масла может быть, вот эта причина еще, вот этот вот клапан ВКГ в крышке, который вот здесь вот может пропускать диафрагма, вкачиваться в коллектор во впускной, ну и задувать, соответственно, в цилиндры. Тоже может быть вот такое. Но вопрос, если кольца залегли, допустим, маслосъемы забиты, то, понятное дело, они не справляются, они снимают эту обильную смазку с поверхности цилиндра, и, соответственно, она горит с бензином. И вот такие у нас получаются свечи. Видите? Вот такие наросты на свечах. Конечно, она будет протраивать пропуски воспламенения и все что угодно. Так, ладно. Продолжаем разбирать моторчик. Что, продолжаем разборочку. Ребят, снял сейчас масляный насос, поддон. Вот такой у нас красивый поддончик. Тут видите сами, да, чистота, все дела. Ну, когда мотор прорываются газы, жрет масло, всегда вот такое. Масляный насос, кстати говоря, очень хороший, роторный. И тогда еще компания Opel что-то старалась сделать нормальное. В общем, более-менее качество было хорошее. Видите, насос, в принципе, здесь есть маленькая такая потертость, но она даже не ощутима. Я думаю, насосик когда-то еще будет ходить, все будет хорошо. Сейчас скроем еще, посмотрим, что там по вкладышам, по коленвалу. Но надеюсь, что с системой смазки в плане пар трения проблем не будет. У нас распредвалы в нормальном состоянии остались. Вот это только что фазик один, но он уже как бы по ресурсу, да, там пора. В общем, продолжаем разборочку нашего опелька. Ребят, смотрите, видите, есть масляное охлаждение поршней здесь. А вот там я вставил кольца. Вот те зазоры, которые там у меня, это маслосъемы стоят. Миллиметровый щуп пролетает, ну там, наверное, 1,5 миллиметра. Плюс имеем вот такие низкие поршни, таблеточки, которые вытерлись. Сами понимаете, что там перекладка присутствует. Так вот, когда поливают туда обильно давлением снизу, как раз на эти маслосъемные кольца, которые стерлись и имеют огромные зазоры, масляные форсунки, то понятно, что масло через зазоры в кольцах проникает в камеру снизу, надувается. Зазоры здесь большие. То есть вот тут зазоры в кольцах. Я померял, сюда вообще, ну, миллиметровый вообще залетает. Видите, какие щели. Поэтому плюс есть износ немножко по блоку, хона нет вообще. Есть вытертый поршень, снесены кольца и снизу масляный полив присутствует. Так как давление масла было и насос масляный у нас в нормальном состоянии. В общем, понятное дело, что такой блок нужно растачивать в ремонтный размер, ставить новые колечки. Коленвал, кстати говоря, нужно будет отдать на проверку. Ну, в принципе, все в порядке. Здесь такого ощутимого там задиров или износа я не наблюдаю. Но это, конечно, шлифовщик желательно промеряет, уже скажет на биение и так далее. Посмотрим. Может, останется в стандарте. Это вообще в идеале. Было бы, если бы не шлифовать под новые вкладыши, если он пойдет, просто полирнуть его и все. Ну, а поршни уже фосфатирования нет. Юбки затерты.
плюс износ цилиндров без хона, поэтому нужно растачивать в ремонтный размер. Вот так вот. Остается нам разобрать с вами ГБЦ, и уже можно будет подытожить нашу разборку сегодняшнюю. Ну что, ребят, можно подытожить нашу сегодняшнюю разборку двигателя. Кстати, мотор на цельном стакане, я это не сказал. Вот такие стаканчики. Именно этот опелек 1.8. Присутствуют здесь люфты. Ну, такие, знаете, уже я бы со звуком даже. Нужно менять направляшки. Клапана, думаю, приведу в порядок. Перешлифую, почищу. Такие вот эти наросты, все это уберется. Освежим. Ну, соответственно, фаска. Здесь сейчас ни о каких трех углах речь уже не идет. Она здесь сплошная. Нужно будет подрезать, сделать красиво, как мы любим. Три угла, фасочку. И потом отрегулировать клапана, шлифануть плоскость. Ну, в общем, головку нужно будет тоже ремонтировать. Ну, пока так. Будем закругляться на первой части. Когда будем собирать вторую часть, покажу, что будет сделано, как будет сделано, какие запчасти будут установлены. В общем, кто смотрел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите свои комментарии, колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. До скорых встреч, будьте здоровы, не ломайтесь. И мирного неба вам над головой.